Извиняюсь, если немножко кринж вопрос. Короче, сегодня я научу вас делать типа такой взгляд. Волосы распускаем. Ну, либо если у вас корешка, то и так идеально, девочки. Если у вас очечки, то вот так. Если нет, то тоже хорошо. Смотрите на меня. Так. Я не знаю, зачем вам эта информация, но, допустим, если она вам нужна. Я, например, так наших мальчиков пугаю. Конечно, так я похожа немножко на зубрилу, но... Ну, норм. Короче, это тут поднимаем. Идеально, вот. Остается добавить глаза и прическу. Так, извиняюсь. Оп. Извиняюсь за свой шедевровый образ. Мне не нравится. Я извиняюсь за звуки на заднем фоне. Усиленные подготовки мяса к Новому году. В общем. Просто идеально. Особенно если вот так. Идеально. Все, давай, иди пугай всех, девочка. Понравилось видео, подпишись и поставь лайк. Пока. Ой, господи, попрощалась как пикме. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока. Идеально. Возможно, я вот так поставлю на аватарку.